хочет показать себе, что она такая крутая. Вот понюхать эту жвачку и все, и все мальчики ее били. Мои подруги малышки всегда зовут меня мышкой. Пытались незаметно сфоткать, но вас выдала вспышка. Танцуют только ноги, все остальное на месте. Приготовили пирог, теперь одежда вся в тесте. Вот мама сказала мне пойти в магазин. Заказала Uber Black, но хотела лимузин. Соседи с подъезда, от меня полный шок. В мой список товаров входит стиральный порошок. Чего? Не хожу пешком Со стиральным порошком. Да что ты слышала, мыша? Лох. Хочешь, тебя тоже впишем? Тут каждый день. Соседи просят потише. Подхожу ближе. Ручки сжимаю в кулачки. Ты слышишь баса?